Этот каньон индейцы Навахо называют «место, где вода течет сквозь камни». Туристы называют его раем для фотографов. США, Аризона, Антилоповый каньон. Волнообразные стены из песчаника. Миллионы лет воды и ветра превратили скалу в скульптуру. Каньон виден только сверху, с земли его не существует. Просто трещина в пустыне шириной пару метров. В полдень луч света падает вертикально вниз сквозь узкую щель. Длится 15 минут. Фотографы приезжают специально ради этих 15 минут. Стены меняют цвет в зависимости от времени суток. От бледно-оранжевого на рассвете до глубокого бордового на закате. Навахо не продали каньон, не отдали государству. Управляют сами. Билеты только через их туроператоров. Место, которое невозможно снять плохо. Если ты хоть раз переплатил за билет или не знал, как платить за границей, ссылка в шапке. Там все, что я использую сам.